Агата Прилучная на днях выложила фото, на котором обнимает мужчину в белой рубашке. Странным в этой фотографии было то, что мужчина не хотел обнимать Агату. Наша своего парня на руках. Мой котенок такой преданный, стоит и ждет меня. Уже, наверное, всю ночь. Ребята, сегодня в Москве бомбическая погода, просто нереальная. Если вы еще в кровати, срочно вставайте, идите гулять. Но если вы на работе, уходите с работы, идите гулять. Уж слишком тут, посмотрите, потрясающе как. Посмотрите, вообще. И жарко, главное. Класс. Ой, какая красота! Сейчас будет париться. Любите ли вы баню так, как люблю ее я? Все готово. Дорогие мои друзья, я могу вам сказать одно, что я очень люблю после бани выйти и просто пройтись по улице летом, потому что для меня это ассоциация с моим детством, как мы в детстве в деревне шли из государственной бани домой. Ты всегда помоешься, напаришься, там насидишься часа 2 и выходишь в свежий воздух. Ты с тазиком идешь по этой дороге. Романтика прямо. Это невероятное ощущение. Как круто.